Нет. На дно сбили 13 штук. зацепили, еще ударили, машина сгорела, но ну, она не называет, я все равно что не знаю, что это. Говорит, ужас. А, у нас, а нас эвакуировали. А нас эвакуировали вообще, снаряд снимали, вынимали у чтобы были эвакуировать живут. Это ужас. Вот пять часов как бахнулся, что-то ударило так, что взрыва нету. А это наш самолет, видите ли они за... засекли по радару их, а чтобы не попали в самолет снарядом, они выкинули его на городе. И не разорвался. Там бульдозерами попали, такие барханы. Людям, я не знаю, там детей куча. Заплатят. И через два дома от нас, вот как нам поворачивать, и где Танька Шерчнева И рядом, сюда, к нам. Через два дома от нас. И все. Напротив переулка как раз, упирающий переулок. Вот. Ну и нас глава всех с улицы уезжает пока куда поднимешь И рассказала, что или взорвался самолет, представил в деревне не было, или легких вынужден был и бросить тут. А что, они летали под населенным? по маршрута полями нету, что ли?